диагностику девочки 7 лет с жалобами на кашель, на наличие астматического компонента, и даже уже бронхиальной астмы, которая лечится с помощью кортикостероидов. Будем сейчас разбираться, она находится в острой стадии, да, с аллергическим еще компонентом. И на все эти вопросы сейчас найдем ответы. Я посмотрела бронхолегочную еще несколько раз. Так, начнем с самого начала. У нас на первой странице данные, записанные, что это она, соглашаетесь со мной. На второй страничке компьютерная программа математическим образом подсчитывает нарушения посистемные и органные. Здесь в процентном отношении это сделано, то есть программа математически настроена, поэтому она это делает в процентном отношении. И у нас с вами вот по процентам, если смотреть, то самые большие нарушения, он пишет нам, это суставы-позвоночник, умеренные нарушения 48%. Я сейчас на них остановлюсь. Почему я компьютер это посчитал? Потому что мне много чего не нравится. Вторые по значимости нарушений это иммунная система 38%, органы головы 39%, ну сюда относится все, что связано с лицевым черепом. И пищеварительная система, умеренное нарушение тоже 28%. Почему это, мы сейчас будем разбираться. Общее состояние удовлетворительное. Надо было вам сказать, что вы тут немножко не пугались. Повышенная восприимчивость к биопатогенным факторам, это говорит о том, что чувствителен организм ко всем изменениям внешней среды, в том числе там, температурным, атмосферным и так далее. Повышен тонус симпатической нервной системы, это говорит о склонности к спазмам, гладкая мускулатура находится в состоянии тоже повышенного спастического такого состояния. Это ее особенности или уже сейчас особенности заболеваний, мы, ну, к сожалению, мы этого не знаем, но вот такая особенность есть. Поэтому если это состояние возникает, то ей нужны бронхолитики, да, то есть бронхолитики и так далее, препараты, снимающие спазмы с гладкой мускулатуры, в том числе из кишечника. Центральная нервная система пишет истощение второй степени. В принципе, это многовато для утра, для ребенка. То есть это говорит о том, что есть нарушение стрессогенного фактора, но это практически у всех сейчас, там, людей, детей и так далее, мы застрессованы. Но утром она встает не отдохнувшая, с уставшей головой, с недовосполненными ресурсами организма. То есть вот здесь тоже нужно эту проблему искать. На сегодняшний день острого аллергического состояния нет. Он пока пишет нам, я почему это скажу вам дальше, мы это разберемся. По третьей страничке у нас выводит состояние микрофлоры и паразитарные, и все микрофлоры, и пораженные органы, и предварительные диагнозы, которые уже компьютер на что обращает внимание. Вот когда я снимала, то есть у нас идет съем, ну, как бы в 3D изображении, да, потому что это синусоидная волна, она проходит сверху донизу по человеку. Вот я вам говорила, что здесь заложены колебания частотные звуковой волны, которые приблизительно вот на 100 Гц работают. И мне хорошо было, то есть компьютер мне написал, обратить внимание на две системы. Это желудочно-кишечный тракт и систему микроциркуляции. Плюс ко всем вот еще, то есть это с точки зрения восточной медицины, ко всем тем системам, которые я сейчас уже перечислила. Вот почему я это говорю, что бронхолегочную систему, он смотрит ее как вторичную, то есть не первичное там поражение. И вот здесь бронхолегочную систему нам выводит в 10%, то есть нарушения, в минимальных нарушениях, в которых вы держитесь. Почему? Вот самый большой вопрос, почему.
И на первом месте он на сегодняшний день нам пишет наличие энтеробиоза и ставит это как диагноз. Это острички, это маленькие паразитики, которые на сегодняшний день имеют форму яиц личинок, потому что он нам написал это 30% где-то в стадии ремиссии приблизительно. Вот если бы где-то было, приближалось там к 70, 80, 90%, я говорила бы острая стадия. Вы пришли где-то в середине развития цикла этих маленьких паразитиков, причем интересно их два. Вот одни паразитики ходят у нас по желудочно-кишечному тракту, а второй паразитик это кишечная угричка, вот взрослая, кстати, особь, то есть ее цикл развития больше бронхолегочный, она проходит через легкие, очень маленькие по размеру паразитики, мы иногда их видим, когда делаем такую процедуру, как лимфодетокс, находим их в тазике. Почему? Потому что заражение происходит через стопки ног, они попадают, прокалывают кожу стопки ног, проходят по циклу развития бронхолегочному, и у них цикл развития 21 день. Проходя через систему легочную, они вызывают вот, раздражение ткани, и за счет этого гиперобразование слизи, как защитную реакцию бронхолегочной. И люди кашляют все время. При наличии кишечной угрицы очень часто ко мне приходят с одним единственной жалобой: мы кашляем. Если вот на этой стадии успеваем мы все сделать, убрать, то не развиваются вот те осложнения бронхолегочные, бронхоэктазические, которые вот у вас сейчас уже развились в легких. Уже сейчас есть, вот, почему я спросила лет, потому что здесь до какого-то периода, месяцев там, да, мы этих изменений не видим. У вас вот, к сожалению, по компьютеру, вот я вам просто сейчас показываю, вот гортань, трахея. То есть я здесь ставлю синдром раздражения, потому что он нам сейчас не вырисовывает, ну, вы купируете, то есть вы принимаете препарат, который не дает нам, ну, такую яркую картинку, да, вот если бы не было препаратов, здесь была бы, ну, вот я потом могу вам показать детей, которые ко мне приходят, у них такая яркая картинка синдрома раздражения легочной ткани, у вас даже бронхи практически без синдрома раздражения, то есть это все уже идет по легочной ткани. Вот при бронхолегочных поражениях, когда у нас бронх спускается, это такая типичная картинка вот поражения паразитами. Здесь вот уже такой типичной картины нету, но вас держит и будет держать, пока мы не берем эту кишечную угрицу, все время синдром раздражения легких. Дальше придется заниматься вот уже вот искривленными этими бронхами, которые искривились в связи с наличием слизи, они начинают расширяться, у них они такие становятся, тяжело сокращаются, вот этот вот за счет бронхолитиков, которые вы принимаете в этих сочетанных препаратах, которые у нас сейчас придуманы для лечения этих всех вещей, снятия синдрома астматического. Вот у нас дальше происходят бронхоэктатические изменения. И на картинке вот это четко видно, что два легких, один вот левый бронх хуже, и трахея с гортанью, там уже тоже прям более выраженный еще синдром раздражения. То есть сейчас пока именно стадия обострения в связи с тем, что есть наличие взрослых особей вот этих маленьких паразитиков. У них совершенно четкий цикл развития. Я их даже видела, потому что иногда ко мне приходят мамы, там дети, они откашливают, и видно на салфеточке даже этих маленьких паразитиков. Да их много, когда их совсем. Но у вас процент небольшой, потому что вы лечитесь, вы стараетесь убрать это на иммунке, говорю, уже вся понапряженная. Смотрите, что он нам сегодняшний день дает. Почему я спросила тут какие роды, у меня есть там вопрос по правый глаз, правое ухо, правая сторона, вот небольшая там искрив. Сейчас просто мы к этому вернемся. Он мне пишет, что обратить внимание на органы зрения и слуха справа, гайморофронтальную пазуху справа, лимфоузлы средостения выносят уже в пораженные органы. Почему? Объясняю почему. Потому что они сборники вот этой всей инфекции, скорее всего, периоды бывают, когда присоединяется какая-то еще инфекция, и тогда лимфоузлы эти реагируют.
Тонкий кишечник – это цикл развития энтеробиоза, восходящий отдел – это лимфосистема аппендикса, суставы ног с двух сторон. Вот по жалобам я специально вас не спрашивала, мы вот с вами уточним, ножки должны болеть к вечеру, уставать и болеть, они очень сильно там зажаты, сейчас покажу почему. На втором месте здесь идет, вот я сказала, две паразитарные. По процентам вот как бы еще большое количество кандиды, причем кандида такая, грибок уже 17%, как носительство, то есть он очень давно, все наши пенициллиновые, все наши антибиотики вызвали вот в тонком кишечнике кандидоз. 18% это не так бы много, если бы мы с вами, конечно, вот его лечили. И следующее – это вирусы герпеса всех типов. На сегодняшний день он тоже напишет 18%. То есть пока сейчас за счет того, что вы подавляете иммунку и вот она подавлена, они имеют место быть, но он даже не стал нам разделять на подтипы, потому что 6 типов у нас уже сейчас открытых вирусов герпеса. Но вот какой из них сейчас преобладает, какой нет, он пока нам дает общую группу. Мы можем это дальше там поразобрать. И есть такой еще микробчик, протеус, который, вульгарис, который живет в урогенитальной системе. Почему он есть? Опять же, он связан обычно показатель сниженного иммунитета или подавления иммунитета. Почему я вот спросила, какой препарат вы принимаете? Давайте я вот как бы назад перелистаю все странички. Мне просто нужно вам объяснить, что я видела, когда я снимала. Здесь вот есть нарушение в позвоночнике, но вот явно выраженный вот сколиоз, то есть вот что-то там, какая-то проблема с грудной клеткой при формировании ее или еще что-то. Но или первично, вот здесь со стороны позвоночника шел такой сколиоз. Пока это нам сложно сказать, что первично, что вторично, но исправлять здесь однозначно нужно, потому что достаточно серьезно вот это влияет искривление, вот красненькое это все, что у нас искривление положения самих позвонков, а все, что синенькое, это дисков. Так вы получите весь этот PDF-овский файл, 15 страниц. Я его специально подробно вам объясняю. Вот соответствие этой картинки, полное соответствие снимку рентгеновскому. Вот абсолютно точно не нужно делать в 2 проекциях рентгеновские снимки. Мы сравнивали, я лично сравнивала, делала эту работу. Вот смотрите, что повлекло следом? Повлекло искривление грудного отдела с перекрутом нижнегрудного отдела и с полным изменением поясничного отдела. Зажатый сустав вправо, получается, тазовый пояс, суставы ног и тазового пояса на 70%. Достаточно большая. Почему я говорю, что здесь ощущения со стороны ног, нижних конечностей должно быть, жалобы какие-то должны быть у ребеночка, что она устает или у нее болит какая-то ножка. Я еще его там составили. Если она не танцует, она будет танцевать полдня. Да. Нет, это нормальное. Просто я говорю, вы дальше можете танцевать, она может стать великой танцовщицей. Это все просто исправить надо. Я просто к тому, что вот почему образовался вообще вот эта вся ситуация, мне пока не очень понятно. Или это следствие болезни, или наоборот изменения в позвоночнике привели к такому заболеванию. Вот здесь, что первично, что вторично, яйцо или курица, пока на сегодняшний момент. Но это даже не играет такой важной роли, потому что я вижу, что нужно исправлять на сегодняшний день. Самое главное, что исправлять еще нужно и шейный отдел позвоночника, где диски резко-резко просели, и вот как голова втянута в плечи. Вот это ощущение. Да плюс еще не просто втянута, а здесь есть еще такой небольшой подкрут этих дисков, потому что
немножко больше пережимается артерия, идущая к правому полушарию. Вот смотрите, вот эта табличка, которая выведена, математическая, да, диаграммка. И вот здесь у нас с вами вот эта норма кровотока, кровоснабжения к органам. И мы здесь четко с вами видим, что кровоток нарушен как к наружным отделам головного мозга, так и к внутренним отделам. Вот это то, что у нас ядра, гипоталамус, гипофиз и так далее. Вот здесь вот на этом уровне не вырабатываются гормоны адаптогены. Вот здесь у нас самая главная эта проблема. Гипоксия, гипоксическое состояние головного мозга. Опять же, все это исправляется. Это механически зажатые сосуды, смещением дисков. И это все нужно просто-напросто восстановить. Почему он написал, программа написала, что есть самые большие проблемы, это проблемы со стороны позвоночника и суставов. Вот это искривление на сегодняшний день мешает нам с вами выздоровлению, исцелению и так далее. Дальше там присоединяется инфекция, возникают всевозможные осложнения. Дальше присоединяются бактериальное отягощение, вирусные и так далее. Но первично у нас должна быть с вами основа, куда это должно быть. То есть если нету достаточного поступления крови, кровоснабжения тканей, нет достаточного поступления кислорода, на этом фоне начинают возникать все остальные процессы, воспалительные, там, иммунные и так далее, заболевания вот такие. Поэтому вот сейчас, первоначально, вот почему я верну к этому вашему, еще вот последнюю страничку сразу вам могу показать, это вот ваше лечебное питание. Это вот такая диета, которую нам вытащил. Вот по кровотоку мозговому я вывела еще отдельно страничку, чтобы посмотреть. Вот это, в принципе, приводит к такому состоянию истощения, потому что недокровоток по основным сосудам, это позвоночным плюс каротидом, он здесь считает. То, что я показывала вам на той табличке, это были сосуды, которые у нас идут с позвоночника. Вот здесь уже у нас суммарный объем поступления и кровоснабжения, он достаточно, недостаточно для того, чтобы у нас была небольшая перегрузочка по левому сердцу, но это, скорее всего, все-таки небольшая перегрузка в связи с недостаточностью кислорода легочного. Бронхолегочная система, я вам уже сказала, что правый бронх как-то более-менее ничего, а вот левый бронх и правая и левая легкая и гортань, трахея мне не нравится. Вот смотрите, желудочно-кишечный тракт. Первое, почему у нас с вами не формируются защитные клеточки и иммунитета, это тонкий кишечник. Вот здесь есть синдром раздражения толстого кишечника и дисбактериоз тонкого кишечника, хотя еще вот стеночка и все остальное вот здесь у нас неплохо выглядит, не такая уже такая сильная реакция вот, со стороны раздражения. Поджелудочная железа, снижение ферментов аж на 42%. Почему он нам такую диету вытащил? Потому что... А вот это непереносимость лактозы и аллергия на глютен, да. Он нам такую крупную диету, потому что он видит. Но опять же, у меня здесь вопросы. Или это все-таки какие-то врожденные вещи, или это приобретенные за счет лекарств. Потому что вот здесь вот очень много токсического, эндотоксического воздействия. То есть недостаточность работы желчного пузыря. Почему? Я бы вот здесь вот разобраться надо желчным пузырем, посмотреть его, но может быть еще бы УЗИ сделать. Нет ли перегиба шейки желчного пузыря, потому что такая недостаточность 20% застойных явлений в желчном пузыре и в печеночных протоках в таком возрасте не очень характерные вещи, причем уже с изменением небольшой стеночки уже. Вот, да, вот у меня здесь вопрос. Есть еще механическая штучка или все-таки мы врожденно получили? Мы сейчас диагноз вот здесь будем решать делать. Да? Анализы сдавали. Мне еще УЗИ бы хорошо посмотреть.
Ну, здесь Вот. сказали, типа, женщины нормальные. Ну, Так как у меня весь, и только да. от этого я чувствую Да. в основном. Да. Но Да, потому что вот здесь вот, что да, что у нее тоже. Мне кажется, что у нее есть вот этот компонент, потому что аллергию держит у нас желчный пузырь, ну, понятно, все, что с ним связано. Вот, у нее такой еще воспалительная реакция двенадцатиперстной кишки есть. Я подозреваю, что тут лямблиоз есть, но он сегодня не в стадии просто обострения. Лямбли можно поймать только когда, вы знаете, когда они выбрасываются в кровь, потому что такой вот остренький, не могу сейчас сказать, что 19%, он даже у нас компьютер не зафиксировал пока как пораженный орган, пока поставил просто как синдром раздражения двенадцатиперстной кишки. Но опять же, есть вот пока вопросы, почему. Чаще всего все-таки это лямблиоз. Второе, что, третье, четвертое, мы уже сейчас видим атонию горизонтального отдела кишечника толстого, потому что, опять же, недостаточная желчь и застойные явления в отделах кишечника связаны только со сниженной перистальтикой. Перистальтика у нас поддерживает желчь, то есть недостаточный желчный кислот 100%. Связано ли это с генотипом или все-таки еще и тут есть механический фактор. Вот. Поэтому мы будем и то, и другое делать. Будем это все моменты дифференцировать и убирать. У нас есть возможность раскрыть, убрать перегибы, раскрыть работу желчного пузыря и так далее. На это есть все методики, потому что, понятно, это вы не первая. Ну и поэтому, естественно, такая диета и лечебное питание достаточно серьезная. Я тут уже вижу, много отменено, много. Компьютер механически, математически считает присутствие ферментов. У него заложена эта программа, и делает он это и правильно очень, все тут абсолютно. Вот, поэтому, да, хлеб убирает, тут я вижу, по-моему, сухари только немножко черствые. Хрустящие хлебцы, любимые, вчерашние выпечки, ну, то есть он, говорю еще раз, компьютер посчитал, вот, почему я могу тут даже спокойно видеть, если соблюдать эту диету. Ну, оставил без белковый хлеб, ну, то есть, да, понятно, без соли, безглютеновый, да, то есть без соли, без белковый, но я говорю еще раз, у нас хлеб, к сожалению, без глютеновый, очень под большой вопрос. Просто я слушала тоже выступление на таких булочных пекарен, где бы они все-таки не мешались. У нас нету, у нас все равно чуть-чуть. Ну, хотя бы я вижу, что он все равно какой-то присутствует. Да, просто высокая. Высокая, это да. уже как бы Уже, да, получше, страшно. да. Вот смотрите, что у нас здесь. Пишет перегрузочку по почкам, по правой и левой на плюс 20%. То есть, я думаю, что опять же это механическое пережатие, потому что очень искривлен вот так вот таз развернут в какую-то сторону, в правую, да, потому что правый зажат. Вот, и поэтому вот с мочевым пузырем пока нет проблемы, но вот небольшая атония уже развивается за счет того, что просто отделение мочи идет вот с перегибом у нас как бы расположен мочеточник. Опять же говорю, ну вот там явных дефектов надо, это все равно, если посмотреть, если опущение почки, ну одна хуже, одна лучше, и вот плюс еще небольшая задержка мочи он нам рисует на сегодняшний момент. Это в онлайн-режиме все снимается, это может быть вот сейчас есть, потом разрешается, то есть она подвигалась, моча отделилась пока, но вот уже присутствие вот этой инфекции в мочевом пузыре протея, то есть это такая банальная, сапрофитная, она не заразная, ничего, она говорит только о том, что нарушена эвакуация мочи и правильно, да, и нарушено именно положение мочевого пузыря и почек. Вот здесь как бы я иногда, да, ее назначаю, мы убираем там лечение, у меня есть на аппарате она, но больше меня сейчас волнует это вот такой развернутый таз в стороны. Подвижности у девочки связаны все-таки с большим, сейчас эндокринку посмотрим, это вот защитная реакция все-таки эндокринной системы. Надпочечник с утра. Ну, это вот и с кортизолом в том числе. Тимус, вот смотрите,
А почему он нам вывел иммунную систему уже в умеренное нарушение? То есть мы подавляем с вами иммунку, да, на да. Ну, это однозначно, если вы бы этого не делали, то это не аллергическая реакция, да, а это иммунная реакция. Вот антиген, антитела формируются, да, и они вызывают вот этот астматический компонент. Его неправильно называют, ну, вот так уже принято в нашей среде, как аллергический компонент, хотя это аутоиммунное заболевание. Это иммунный ответ на инфекцию, на, у нас в данной ситуации, вот, триггерным моментом является кишечная угрыза, она привела к этому ко всему. Вот она вызвала изначально то, что вы сейчас уже видите. Дальше вот все остальное село, присело. Я говорю, там, скорее всего, почему я спросила, окрашено уже там, потому что желтый там есть еще, кроме кандиды, сейчас и другая инфекция, просто вы ее подавили. Но на данный момент. Но она поднимает голову, как только чуть-чуть еще. Вот 49% это почти 50% у нас с вами иммунка подавлена. Подавлена и на уровне выработки гормонов адаптогенов в голове. Гипофиз и гипоталамус у нас вырабатывает за ночь определенное количество гормонов, которые нас в течение дня защищают. Но если бы вы это не делали, вы бы имели все время острую стадию, правильно, вы это делаете, потому что у вас другого нет выхода. Но нам надо дойти до состояния выработки адаптогенных гормонов в нужном количестве, потому что еще уже присоединился один наточник, и он вот на сегодняшний день на утро снижена его работа на 18%, где-то к 5 часам дня он там будет кортизола уже повыше, потому что они нам нужны для того, чтобы мы с вами защищались по жизни, да, от инфекции. Вы этого сделать не можете, потому что вы тогда будете иметь острую стадию заболевания. Ну, то есть вот здесь у нас как такой порочный круг, по которому вы как лошадка ходите по этому кругу. Вот его нужно разрывать с момента самого начала, что было там 3 года назад, 4 года, да, у ребенка, 3 года назад, когда вот все начиналось. Сейчас мы с вами будем это все начинать делать. Не могу сказать, что это все легко делается, но это делается. Мы какими-то будем идти периодами это все проходить, выходить на какую-то стадию ремиссии, опять выходить, убирать и так далее. Вот один единственный механизм, который я вам могу предложить и который мы можем сделать. Селезенка пока неплохо, плюс 44%, там есть резервы еще, мы пока можем с вами, да, то есть, и у нас вот единственное, что вот все, что там внутри, это лимфосистема, она, естественно, перегружена. Значит, поэтому у нас первый момент это убрать инфекцию, второй момент очистить лимфосистему, дать возможность, он нам вынес, да, на первую страничку эту лимфоузлы забитые там и так далее, мы их должны с вами привести в нормативное состояние. Вот это начало. Дальше у нас есть прибор, слава богу, мы уже до него дошли. Мы выводим, вы увидите, что будет выходить, и Жильбер этот разрешается. Я брала уже взрослых людей с болезнью Жильбера, когда там 200, например, уже были показатели, то есть 200-230, мы доводили их там, до 20, то есть 10 раз снижали все эти показатели билирубиновые, только с помощью аппарата. То есть у нас есть сейчас эти возможности, мы так шагнули немножечко уже вперед, и если раньше там болезнь Жильбера у нас там была, мы ставили этот диагноз и говорили, да, есть ген, который можно это сделать, можно. Мы можем сейчас это все компенсировать, мы выводим все эти, то есть вот печеночные там, конечно, да, протоки клетки, пока все, это все вот все в минусе, мы это все в какой-то, до какого состояния, в этом возрасте, я хочу сказать, прогнозы очень хорошие. У нас был такой мальчик с геном Жильберовским тоже вот, и мы доводим до очень хороших показателей. У нас есть эта возможность проследить, да, то есть у нас приходит, например, с таким-то, мы специально, да, просим, чтобы и после лечения мы смотрим еще раз, говорю, даже у взрослых людей у нас снижение проходили, да, у детей мы до нормы можем доводить тоже.
Вот, только это потом требует периодического лечения, периодически мы это делаем, чтобы лимфосистема, насколько она может справлялась. Здесь вот я вижу все лимфоузлы и шейные в том числе, но не настолько сильно. Средостение он вывел в показатели, потому что там все время идет такая резкая загрузка. Дальше мы вот по фронту больше вправо-влево изменена. Здесь вот надо посмотреть, что там с лицевым черепом, почему у нас идет больше в правую сторону нагрузка, где-то искривление есть на уровне лицевого черепа. Это тоже мы можем сделать, у нас есть такая возможность с помощью наших методик это все исправить. Ну вот я смотрю, что щитовидка прямо у нас раз, два, три, четыре старается нам с вами работать и помочь. Все остальные системы эндокринные, здесь такая красивая картинка сделана для красоты, для людей. Здесь я смотрю эндокринку, вот у нас все остальное на тройке, то есть на нижней границе нормы мы держим с вами всю систему эндокринную, слава богу, не вышли за пределы. А вот было бы двойка, мы бы уже тут немножечко дальше бы торопились. Пока у нас есть возможность все начать постепенно делать. Достаточно постепенно, чтобы не вызвать резких обострений. Вот в чем смысл, нам с вами вот в этом нужно сейчас побороться. Ну вот тут вот то, что желтенькое, я вам говорила, здесь нарушение. Ножки, я почему обратила внимание, они даже выше улетели, выше нормы. Здесь вот у нас еще вывели, наверное, это мочевой пузырь, который мне не очень нравится. Это вот кишечник, вот это у нас все, что касается лимфосистемы, средостения и лимфосистемы шейных узлов. Ну и все остальное снижено по кровотоку. Из-за сниженного кровотока, в том числе механически с позвоночника. Вообще у нас позвоночник называется вешалка болезни. У нас это в восточной медицине. Наша западная медицина, к которой я, естественно, принадлежу, она так не считала бы. Но так как у меня была возможность все-таки изучить еще и восточную медицину, я могу сказать, что я это сейчас опытным путем все-таки подтверждаю. Вот мы уже сколько лет я занимаюсь, я почти 6,5 лет занимаюсь сочетанным лечением, могу сказать, что мы используем в моей методике, я использую еще биоэнергомассажер, который позволяет вот этот позвоночник исправить без единого манипуляции, там, треков и всего остального, очень мягко все поставить через расслабление мышц, исправить вот эти дефекты, которые произошли, и на наших глазах прям начинают исправляться внутренние органы, потому что вот проникающий сигнал там вибрационный где-то на 6-8 сантиметров, и мы сможем исправить даже неправильное положение шейки желчного пузыря, вот этой ножки и так далее, что мы подтверждаем УЗИ. Это мы делаем, и таким образом мы исправляем дефекты, которые вот получил ребенок или взрослый и так далее. То есть это можно уже теперь сделать. И эти возможности вот появились, когда у меня появились такие приборы. Так, понятно, да?